Приветствую всех любовью Господа. Вы знаете, сегодня вот такой поглощающей темы, которую бы я хотел обозначить, о которой мы будем с вами говорить, это рассуждение о том, как ропот, или попросту говоря, недовольство, создает шум, мешающий нам слышать Бога. В одной христианской газете написано такое наблюдение. За последние 20 лет учение о благодати переживает бурный рост. Это учение оказывает влияние почти на каждую проповедь, песню, поклонение, радио, телепрограмму и даже название церквей. Евангелие благодати открыло нам настолько сильно, что Бог любит нас, и настолько могущественно. Оно напоминает, что смерть, погребение, воскресение Иисуса Христа решило 3 главных проблемы Ветхого Завета. Это необходимость жертвы, Иисус стал жертвенным агнцем, необходимость храма, мы храм Бога живого, и необходимость священники, посредники, Иисус наш первосвященник. И далее следовало бы прочесть, что народ, окрыленный благодатью, переполняет церковь и активно служит Христу. Однако автор заканчивает свою статью и свою фразу по-другому. Я цитирую слова. «И это избавило многих от обязанности служить, нести Евангелие погибающим. Увлекшись лишь дисциплиной церкви, верующие стали сомневаться в необходимости ставить правильные цели в церкви, отведя лишь только роль сомнительного ученичества, роль жандарма и роль обучения детей». Не мои слова, но интересное наблюдение. Оказалось, что христиане с охотой принимают учение о благодати и благодать для спасения душ, но не для служения Богу и спасению мира. Когда-то в 17, 18, 19 и даже в некоторых местах 20 столетия можно было купить индульгенцию. Что такое индульгенция? Попросту говоря, освобождение от наказания за грех. Индульгенцию можно было купить на месяц, на год и даже на 100 лет. Купивший ее мог спокойно жить и дальше грешить и не тужить, зная, что за все уплачено наперед. Купивший ее имел такое спокойствие. На самом деле, нам надо очень четко понимать, что благодать не является индульгенцией, то есть освобождением от ответственности. Она не является освобождением от греха, она призывает с ним бороться. И это очень важно правильно понимать. В данном контексте благодать, грех, христианская жизнь, можно о многом говорить. Но мы сегодня будем говорить только о ропоте. И проследим, к чему ропот или попросту недовольство приводит одновременно. И увидим, чему нас учит Писание и Бог. Но сделаем это немного необычно. Итак, первое, что нам нужно четко понять сегодня здесь, что благодать не дает нам освобождения от греха и права на ропот, на проявление недовольства в жизни. Народ Израиль. На этот народ были излиты потоки милости. Бог презрел их бесправие, тяжелое положение, они были рабами египтян, и Он многими чудесами избавлял их и избавил от ужасного рабства. Находясь в странствовании, они не терпели голода. Когда не было источников, они получали воду, из скалы даже. Им не нужно было беспокоиться о выборе оптимального маршрута. Их вел столб облачный днем и огненный ночью. У них был замечательный вождь, исполненный земной и небесной мудрости. У них был вождем сам Бог. Они вступили в завет с Иеговой, то есть Богом заветным, и были провозглашены Его святым народом.
Однако дела их не шли гладко. При всей той благодати, которую они испытали, у них дела шли из рук, как говорят, плохо. Да? Они начинали роптать и испытывать недовольство. Мы можем отметить много вариантов, что они делали, но вот 3 недовольства, которые мы можем отметить, они важны. Итак, народ проявлял недовольство, когда ему грозила смертельная опасность от врагов. Читаем. Фараон приблизился, и сыны Израилева оглянулись, и вот египтяне идут за ним. Весьма устрашились, и возопили они, и сказали: разве нет гробов в Египте, что ты привел нас умирать в пустыне? Что это ты сделал с нами, выведя нас из Египта? Лучше бы нам оставаться в рабстве у египтян. Неужели нам умереть в пустыне? И так далее, и тому подобное. Это был поток просто. Недовольство. Исход, 14 глава. Народ проявлял недовольство по отношению к пище и воде. «И возроптало, мы читаем, все общество сынов Израилевых на Моисея и Аарона в пустыне, сказали: о, если бы мы умерли от руки Господней в земле египетской, когда мы сидели у котлов с мясом, когда мы ели хлеб досыта. Ибо вы вывели нас в пустыню, чтобы все собрание-то уморить голодом». Дальше о жажде. «Зачем ты нас вывел из Египта, уморить жаждой у нас и детей наших, и стада наших?» Исход, 17 глава. И 3. Народ проявлял недовольство руководством Бога. «И роптали на Моисея, Аарона и сыны Израилевы, и все общество, и сказал им: о, если бы мы умерли в земле египетской, или бы умерли в пустыне сей!» И сказали друг другу: поставим себе начальника и возвратимся в Египет. Числа, 14 глава. Правда, надоедает слышать. «О, если бы мы умерли в Египте! О, если бы мы умерли в Египте! О, если бы мы умерли в Египте!» Какое-то безумие. Но это повторяется снова и снова. Им снова и снова не нравится. И не всегда это так невинно. Иногда им хотелось специев, чеснока, лука. А иногда им просто хотелось не еды нормальной, а чего-нибудь изысканного. И Бог им дает перепелов. Ну, правда, с перепелами и смерть пришла. Но это другая история. К сожалению, и это основная проблема, израильтяне не считали ропот грехом. Именно поэтому они снова и снова ворчат, недовольны, жалуются, стонут. Ну, просто читаешь, тошнит от того, что читаешь о них это все. Этот ропот или недовольство, представлялся им естественной реакцией на трудности. Мы, конечно, смело можем говорить об израильтянах, а разве мы не такие же? Что-то не так, а у нас сразу же свербит на языке. Зачем Бог это для меня сделал? За что? Мы такие святые. За что Бог нас наказывает? Однако на самом деле ропот свидетельствовал об их недоверии и даже совсем неверии мудрому Божьему руководству, о неверии и непризнании Его любви и непризнание Его могущества, а это вообще уже богохульство. Они не видели благого смысла в испытаниях, хотя смысл заключался в том, чтобы Бог преобразил их характер и хотел их еще больше благословить. Какое им дело до благословения? Им мясо надо, чеснока, специев, по которым они тосковали, перец, или я там уж не знаю, что еще. Но можно много говорить об Израиле, это очень трудная тема. А говорить об Израиле не хватит и недели. Я хотел наше внимание сузить на одного человека. И кого, вы думаете, выберу? Одного из тех, каким являемся мы с вами. Это замечательный пророк, замечательный человек. Имя этого человека Илья. Похожий, поразительный контраст в его жизни, перехода от благодати к ропоту, мы тоже можем встречать, когда читаем историю в 3 книге Царств, 18 и 19 главах. Благословенная 18 глава сменяется полной ропота 19 главе. В 18 главе в конце читаем: «И была на Илии рука Господня». 3 книга Царств, 18 глава. «Только что на горе Кормил всемогущим Богом было совершено чудо. Сошел огонь с неба. Поел, уничтожил эту жертву,
Такой блестящей победой закончилось состязание пророка Илии с 400 пророками Ваала. Затем по его же молитве, после продолжительной засухи, 3 года с половиной, пошел долгожданный дождь. Так триумфально, потрясающе, радостно заканчивается 18 глава. Был Бог, была рука Господня на нем. И вот победа заканчивается, наступает 19 глава, и мы читаем, что Илья пускается в бегство, чтобы спасти свою жизнь. И после дня пути сидел он под можжевеловым кустом и просил себе смерти. Довольно! Подождите, я ошибся или написано? Только что мы прочитали. О, если бы мы! Почти та же самая фраза. Довольно уже! Господи, возьми душу мою, ибо я не лучше отцов моих. Я снова читаю. О, если бы мы умерли от руки Господней! Ну ладно, Израиль, а здесь пророк, который только что разговаривал с Богом. Что случилось? Чем объяснить, что такой герой веры Илья бежит, испугавшись угроз правительницы, пусть даже целого государства? Потому что он перестал правильно использовать благодать Бога, давшую ему так много побед на горе Кормил, и позволил ропоту, то есть простому недовольству, завладеть сначала его разумом, затем телом и душой, то есть жизнью. Благодать Божья, действующая в нем, сделала его верным служителем. Благодать Божья, пребывающая в нем, сделала его способным сделать так много на горе Кормил, что перечислить и понять, даже охватить умом, сколько было сделано, сложно. Спустя много лет автор послания к евреям скажет: будем хранить благодать, которую будем служить благоугодно с Богу с благоговением и страхом. Оказывается, благодать надо хранить, ее можно потерять. Это не просто данный дар, который карман положил, и он приклеился к нашему карману. С каким страхом вообще написано хранить благодать с благоговением и страхом? С каким страхом? Понятно, что со страхом Божьим, как важно хранить благодать, которую дал нам Господь. И вот посмотрите, как поступает человек Божий, я подчеркиваю, человек Божий, когда он пренебрегает благодатью Бога. Вместо того, чтобы приступить с дерзновением, как написано у евреев, к престолу благодати, чтобы получить милость и обрести благодать для благовременной помощи, когда человек поступает по совету своего ума, как сделал это наш замечательный Илья, а ведь он знал, что это. Мы читаем: «И было слово Господне». Так вот, до горы Кормил он не двигался с места без указания Бога. И было слово Господне, Илья двигался. А теперь он захотел, увидев это, что-то, что его включило, что его, скажем так, завело, может быть, встал и пошел, чтобы спасти свою жизнь. Где, хочется спросить, Илья, где слово Господне, чтобы ты встал и пошел? Его нет. Он встал и пошел. Мы сидим здесь очень святые, замечательные во Христе Иисусе. Спросите себя прямо сейчас, как часто вы встаете и идете, и делаете то, что хотите? Разве не в 99,9% вашей жизни? Я так могу о себе сказать, и это горько мне о себе осознавать. Но чего же мы тогда хотим? Как многие из нас способны слушать или слышать, и то важно. Слово Господне, например, я к Виталию. Нет, мне проще вскочить и погнал, сломя голову, напропалую через изгородь препятствий. Рвемся к цели, к звездам каким-то амбициозным. А что же увидел Илья?
Он увидел человеческие обстоятельства. Он услышал устрашающие слова женщины. Вместо того, чтобы прислушаться к Божьему голосу, он прислушался к тому, что сказал посланец Иезавели. И этот голос этого посланника становится настолько громким, что он перестал слышать Бога. Почему? Потому что угрозы Иезавели Илие показались настолько мощными, страшными и ужасными, что он пустился в бегство. Его сердце растаяло, как воск плавится от огня. В данном случае он не спрашивает и Бога, как ему поступить. Он поступает так, как диктовали ему сердце и чувства, и это привело к ропоту. Это привело к недовольству. Ропот несет с собой шум. Ропот несет с собой грохот страха. Он поражает наше сознание, он разрушает нашу психику, он разрушает нашу жизнь, то есть нашу душу. А это ведет за собой потерю, способность, желание, готовность слушать, слышать, понимать голос Божий. Итак, давайте обобщим, что происходит с человеком, когда он совершает грех ропота, когда он недоволен. Человек сводит свой взор с Бога. Это взаимозависимо. Человек сводит свой взор, либо начинает просто роптать. Можно это взаимозаменять. Человек сводит свой взор с Бога и начинает смотреть на что-то другое. А может быть, это только Илья такой был слабый? Нет, мы же говорили, что весь израильский народ, а это по некоторым подсчетам каких-то историков около 2 миллионов людей. Израильский народ смотрел на что-то другое, сводил взор с Бога. Илья – это наш герой. Анания, Сапфира, Петр, Иуда Искариот, Иов, Иона. Да вы знаете, я перечислять, если буду, практически каждый герой веры или человек из Библии, он сводил свой взор с Бога. Второе, что происходит, человек начинает, сводя свой взор с Бога, он начинает смотреть на обстоятельства и желания. Даже самый благочестивый. И вы скажете, как? Давайте все тот же самый список. Израильский народ, на что они смотрели? Опасность смерти, чеснок, лук, мясо, жажда. Илья, Иезавель страшная и ужасная, удручающая порочность народа. Анания, Сапфира, желание быть заметными, простая человеческая жадность. Петр, это особенный человек. Он постоянно смотрел на что-то, то на море бушующее, то на благословение на горе Преображения хотел там остаться, то соблазнял Господа Иисуса, давай мы вот то-то, то-то сделаем, то смотрел на огонь и на фарисеев и раввинов, которые его хотели поймать, греясь у чужого огня, и так далее и тому подобное. Иуда Искариот, деньги. Есть еще сведения, что и были у него определенные убеждения, он относился к определенной секте. Иов, что было, куда он смотрел? Несправедливость Бога к Иову, то есть он был такой несчастный и получал незаслуженное наказание. Иона, честь пророка, да и безопасность тоже были серьезным моментом. Третье, человек, он сводит свой взор с Бога. Второе, он смотрит на обстоятельства. И третье, человек уже не видит Бога и Божий путь для себя. Он становится слепым. И последнее, четвертое, он не только слеп, но он и глух. Человек полностью поглощен шумом, исходящим изнутри и снаружи, и он заглушает голос Бога. Маленький шум шипящей змеи разрушил человеческую святость и изначальную праведность и чистоту, когда Ева услышала эту змею. Вы слышали, как шипит змея?
не очень шумно. Это легкий шум. Сходите в зоопарк. Но настолько он был громким, что она только его и слышала. А теперь давайте обратимся к следующему этапу. Как и когда Бог говорит с человеком? И сразу скажу подсказку, а потом мы ее разберем. Бог обращается с человеком в веянии тихого ветра. Это важно. Мы это увидим. Итак, в целом, и особенно в порыве ропота и жалобы, люди склонны пытаться предопределить Божье действие и указывать Богу, как Он должен поступать. Часто мы ожидаем, что Бог будет действовать по придуманному нами плану. И мы жестоко ошибаемся. Первое, что мы иногда делаем, и делаем это нередко, мы думаем, что вот это было бы нам хорошо. Вот таким образом разрешилась бы наша проблема. А Бог поступает по своим планам. И второе, мы молимся за кого-то или за себя. Бог обязательно, чтобы ответит, думаем, на нашу молитву и ожидает, а Бог как будто бы не ожидает в тот срок, который мы Богу определили. Вы понимаете тот сарказм, с которым я говорю? Это смешно звучит. Мы определяем Богу сроки. Боже, дай мне ответ завтра. А Он не отвечает. Что происходит? Казалось бы, Бог не отвечает. Но когда Бог не отвечает тогда или так, как мы хотим, мы начинаем унывать и воспринимать это, что Бог вовсе не хочет отвечать на нашу молитву. В таких случаях мы становимся дико разочарованы. И даже перестаем молиться, перестаем ходить в церковь, считая это достойным основанием. И в этом заключается, конечно, наша величайшая ошибка. Отсутствие немедленного ответа или ответа таким, каким мы хотим его получить, совершенно не означает, что молитва была не услышана. Бог ее слышал. Он намерен ответить на нее, а может быть даже и ответил. Но мы-то ее не узнали, ответ его. Потому что он был иным или в другое время. Знаете, подобная ошибка присуща мне и каждому из нас. Мы в этом постоянно спотыкаемся, ошибаемся. Все мы делали и делаем попытки предопределить, предугадать и предсказать, как Бог ответит нам. Откуда берутся подобные глупые мысли? Эти мысли рождаются, конечно, из опыта наших каких-то фантазий и переживаний внутренних. Но самое главное, проблема в том, что подобные мысли, когда мы пытаемся Богу говорить, что и когда делать, оно приводит к ропоту. Вот источник ропота и недовольства. Мы-то недовольны, потому что Бог не послушался нас. Понимаете, насколько парадоксально и отвратительно даже мысль об этом. Бог должен нас слушать и отвечать так, как мы хотим. Это безумие! И мы готовы в этом безумии жить годами порой. Мы постоянно ворчим и недовольны Богом. Смешно. Но как бы это ни было смешно, это больше грустно, чем смешно. И самое главное, это делает круг развития духовного оконченным. Мы перестаем духовно расти, находясь в таком состоянии. Ведь Господь говорит, мои мысли, не ваши мысли, не ваши пути, мои пути, но как небо выше земли, так пути мои выше ваших, и мысли мои мысли ваших. Исход, Исаия, 55 глава. Это было еще сказано до прихода Христа. Это очень важно, поэтому надо в деталях рассмотреть, как эта духовная истина о вредоносности из-за ропота и недовольства ведет к потере слуха, появилась в жизни пророка Илии. Давайте мы его исследуем, чтобы нам научиться не повторять эту ошибку. Итак, опустив все подробности, детали, мы читаем, что Илья шел 40 дней и 40 ночей до горы Божией Харива, и вошел он там, в пещеру, и ночевал в ней. И вот было к нему слово Господне.
Смотрите, он не слышал слова Господне больше 40 дней, 40 ночей. И, наконец, там было слово Господне. 3 глава Царств, 19 глава. Итак, Илья приходит на гору Хариф, он убежал туда, я хотел напомнить всем нам, без воли Божьей. Он убежал туда с другой горы, с горы Кармил. И что интересно, Бог с ним был на горе Кармил, но он бежит, как ему кажется, на более качественную по историческому смыслу гору Хариф. Однако, я повторюсь, ропот привел его на эту гору, как в свое время ропот водил израильский народ по пустыне 40 лет вместо 11 дней. И вот он подошел к этой горе по своей инициативе. Я повторяю это несколько раз, чтобы вошло это в наше сознание. По своей инициативе он не был послан на гору Хариф. Бог не велел ему идти туда. И вот когда Илья прибыл на это место, Господь дважды спрашивает его: что ты здесь, Илья? Что ты здесь? Бог никогда не повторяет дважды. Он повторил дважды. Это большая проблема. Иначе говоря, он говорит: Илья, зачем ты пришел сюда? Я не велел тебе приходить сюда. Это не твое место здесь. Вместо того, чтобы стоять на своем посту, ты ушел на эту гору без моего повеления. Если ты пришел на эту гору искать меня, то подумай, разве я не могу тебя найти там и явиться тебе там, и быть с тобой там, где я тебя поставил? Давайте отойдем назад. Почему все-таки Илья пришел к горе Хариф? Логику проследить можно. Гора Хариф – это та самая гора, на которой Бог однажды явил себя Моисею, когда призывал его на служение. Там, когда он оказался у подножия этой горы, Бог говорил с ним из горящего куста. Какие чудесные события! Он прекрасно знал, ему, наверное, мама с пеленок рассказывала об этих событиях. Много было откровений связано с этими событиями. И вот туда именно он пришел. Для чего? Подгоняемый, во-первых, страхом смерти, который вел его к ропоту. Он пришел сюда для того, чтобы встретить Бога. Не буду снова повторять, что это звучит абсурдно, потому что Бог с ним был на горе Кармил. Но он хотел его встретить по-другому. Он хотел его встретить так, как однажды встретил его Моисей. И вот он 40 дней шел туда и думал, наверное, что-то. О, если бы Бог явился мне там, как он явился Моисею. Вот тогда народ послушался бы меня, обратился бы к Богу, оставив своих идолов, идолопоклонства. Думая дальше, разве может быть лучшее место для встречи с Богом для огненного крещения, как это святое место, где Бог имел личную встречу с великим законодателем Моисеем? Это нас ведет к тому, что Илья, по-видимому, считал, что Бог может говорить лишь только на этой горе с человеком вот так интимно. Интимно означает близко, чтобы никто не смущался этого слова. И второе, что явление Бога в блеске молний, в огне сможет убедить народ в необходимости покаяться и оставить своих мертвых богов. Он думал, что только таким каким-то особым, невероятным способом можно убедить народ в том, что он виновен, и обратиться от злых дел к доброму. Казалось бы, благое намерение. И именно здесь Бог решил все-таки ответить, несмотря на непослушание Ильи, потому что он любил его больше и хотел еще использовать этот свой сосуд дальше. Он ему преподал наглядные уроки. Первый. Он показал ему, что Бог вершит свое дело. У Захарии написано: «Не воинством и не силой, но духом своим». Захария 4 глава 6 стих. Второе. Бог показал, что встреча с Ним возможна на любом месте, потому что мы читаем: «Дух дышит где хочет». Иоанна 3 глава 8 стих. И последнее. Дух Божий действует так, как Он хочет.
и голос его слышишь, но не знаешь, откуда приходит и куда уходит». Иоанна, 3 глава, 8 стих. Вот это 3 важных урока, которые Бог захотел ему сказать. Повторюсь, показать, что Бог вершит свое дело, что встреча с Ним возможна на любом месте. И третье, Дух Божий действует так, как хочет. Грубо говоря, это весть Евангелия, весть благодати. Как Бог преподал ему урок, это тоже большое значение имеет, потому что мы об этом будем говорить дальше. Он сказал Илье: «Встань на горе перед лицом Господним, и вот Господь пройдет, и большой сильный ветер, раздирающий горы и сокрушающий скалы перед Богом, но не в ветре Господь. После ветра землетрясение, но не в землетрясении Господь. После землетрясения огонь, но не в огне Господь». Царство, 3 Царств, 19 глава, 11 стих. А дальше сказано, пожалуй, самое важное. «После огня веяние тихого ветра». После огня веяние тихого ветра. Ветер пройдет, землетрясение прекратится, огонь погаснет. Все эти природные явления служат символами различных действий Божьих, но они не являются определяющим фактором. Они второстепенные. Бог не был ни в ветре, ни в землетрясении, ни в огне. Он был в веянии тихого ветра. Нам оставил Господь еще один похожий пример уже в Новом Завете. Посмотрите, что случилось в день Пятидесятницы. Во 2 главе книги «Деяния апостолов» мы читаем: «И внезапно сделался шум, как бы от несущегося сильного ветра, и наполнил весь дом, где они находились, и явились им разделяющие языки, как бы огненные, и почили по одному на каждом из них». Эти явления, как нам известно, больше не повторялись. Это был единственный случай. Итак, первое, опять, все тот же шум, как бы от несущего сильного ветра. Деяния, 2 глава. Этот шум был настолько сильным, что услышал его весь город. Собравшийся народ пришел в смятение. Второе. Увидели они что? Разделяющиеся языки, как бы огненные. 2 глава, 3 стих. Вы заметили, что языки были не огненные, а как бы огненные. И они их видели и слышали. Это невероятное явление. И в 4 главе, немножко погодя, мы читаем историю о том, что по молитве Первоапостольской церкви поколебалось место, где они были собраны. И вот дальше самое важное. «И исполнились все Духа Святого и говорили Слово Божие с дерзновением». Шум, землетрясение, огонь, они не важные. Они были только там и тогда, чтобы привлечь внимание всех язычников. Они говорили о могуществе Бога, что Он покровитель всего этого, и вообще вся земля – это Его поле, в котором Он участвует активно. Но важно другое – исполнение Духом Святым. Так что в день Пятидесятницы, дорогие мои, был и шум ветра, и явление огня, и потом было колебание всего дома, то есть землетрясение. Но все это было временным. Бог не был ни в одном, ни в другом, ни в третьих. А Он был в том, что сущность заключалась в том, что люди были исполнены Духа Святого. Осталось самое главное и важное. Главное является то, что сошествие Духа было центральным. И вот когда это произошло, в первоапостольское время, ученики познали Иисуса Христа. Ведь они Его знали до того. По крайней мере, 12 апостолов ходили с Ним уже 3 года, да? Но когда явился Дух Святой, они познали Его таким, каким не знали Его раньше. В этом и есть результат искупительной жертвы Иисуса Христа. Результат – это дар Духа Святого. Вы знаете, мы очень часто путаем цели и результаты. Так вот, сошествие Духа Святого было не целью, это был результат. Целью было спасение. Иисус Христос уподобил Дух Святой ветру. Христос говорит, я повторю еще этот текст: «Дух дышит, где хочет, и голос Его слышишь, и не знаешь, откуда приходит и куда уходит». Во-первых, это слова Христа. К ним всегда надо прислушаться вдвойне.
А вот в оригинале сказано о духе, как о ветре. А вообще-то и в данном, и во всех других случаях используется одно и то же слово в еврейском языке – руах. Это дух. Это все одно и то же слово. То есть то же самое слово, в начале которое было сотворение мира. Почитаем, да? «И Дух Божий носился над водой». Над водой. Читай. «Ветер тихий носился над водою». И сотворение нового мира проходит точно так же. То есть невидимого мира, где Дух Господень творит, создает новую землю и новое небо впоследствии. Мы читаем, ветер дует где хочет, читай, Дух Божий действует где хочет. Смотрите, перекликается сотворение мира человеческого, материального в книге Бытия и в Деянии апостолов, сотворение нового мира, в котором будет править Бог. Древнее прошло, теперь все новое. И все тот же дух, который употребляется интересное слово «ветер», тихий, спокойный ветер. Друзья, никто не может предсказать, откуда подует ветер, откуда начнет действовать Дух Святой. Он дует или действует, где хочет. И это очень важно. Он поступает, Господь поступает Духом Святым так, как Ему угодно. Он проявляет свои действия так, как Он хочет, как хочет Бог. Если Ему угодно видеть себя в ветре, значит в ветре. В землетрясении, значит так. В огне тоже можно. Но можно смело сказать, что Дух Божий редко проявляет себя 2 раза одинаково. Нет 2 человек, которые пережили бы возрождение одинаково. Все мы переживаем и пережили по-своему возрождение. Почему? Потому что так бывает со всяким рожденным от Духа. Это всегда по-разному. Вот сколько нас здесь, столько было и разных историй рождения свыше. С каждым Бог обращается особо. И повторю это слово, которое нам неудобно часто, интимно. То есть сокровенно, лично, персонально, один на один. И только мы и Бог знает этот язык. Дух Божий знает, как пробудить душу к сознанию греха и необходимости спасения. Он совершает свое дело в каждом из нас индивидуально. Илья шел к горе с ропотом, в недоразумении, в смущении, в недовольстве и небрежении к благодати Божией. Его сердце было наполнено множеством шумов. Шум страха за свою жизнь, шум переживания о погибающем в идолопоклонстве народе, шум сомнения в способности Бога слышать везде и говорить везде, шум страха и одиночества. Он говорит, убили всех и моей души ищут. Это великие страхи и великие шумы. А еще он ошибочно думал, что Бог должен явить себя так, как он однажды явил себя Моисею. Но Бог показал Илье, что он может говорить лишь только тогда, когда вокруг, и особенно в сердце, тишина. Когда там ничего не шумит. Когда там нет никаких голосов. В том числе, когда там нет шума от вот этой вот проклятой, коварной тройки. Мир, что надо делать? Плоть, амбиции и сатана, порочные желания. Это тоже шумы, с которыми мы сталкиваемся. И только тогда, когда никакого шума нет, Бог начинает проявляться и говорить с нами в веянии тихого ветра. Познание Бога возможно только в познании тихого ветра. Когда мы приходим на служение, и наше сердце переполнено заботами, там нет тишины. Бог в нем не говорит. Он молчит. Потому что говорим мы. Наши заботы говорят за нас. Иисус накануне своей смерти сказал ученикам: «И я умолю Отца, и даст вам другого утешителя, да пребудет с вами вовек. Вы знаете Его, ибо Он с вами пребывает уже, и в вас будет». Иоанна, 14 глава. Глубочайший смысл этих слов заключается в том, что другой утешитель, то есть Дух Святой, будет пребывать в нас. В день Пятидесятницы общение Христа сбылось. Дух Святой вселился в апостолов и в каждого с того момента рождающегося свыше.
И происходит в этот момент наполнение свыше. Я не хочу сказать, что до этого ученики были не спасены. Не поймите меня неправильно. Они были спасены верой в то, что Христос еще должен был совершить, так же, как и ветхозаветные святые и наш замечательный Илья. Их вера ожидала обещанного Христом. Но когда наступил день Пятидесятницы, тогда полностью завершено было дело искупления. Дух Святой вселился в каждого из них. Можно сказать, что в день Пятидесятницы они узнали Иисуса больше, чем за все 3 года общения с Ним на земле. В тот день написано: «Вы узнаете, что я в Отце Моем, и вы во мне, и я в вас». Это было исполнение слов Христа. В день Пятидесятницы, когда сошел Дух Святой и вселился в них, у них появились совершенно иные взаимоотношения со Христом. Все произошло так, как сказал Христос. Дух Святой прославит меня, потому что от моего возьмет и возвестит вам. Какой-то великий, чудесный, потрясающий дар. И я хотел углубить даже еще больше это. Именно для этого Иисус нас искупил, чтобы всегда пребывать в нас. Мы читаем: Он, Иисус Христос, будучи образом Божьим, не почитал хищением быть равным Богу, но уничижил себя самого. Вы слышали слово «уничижил» не раз, особенно когда вечеря. В оригинале дословно это слово переводится как «опустошил». Запомните, «уничижил» означает «опустошил себя», чтобы мы были исполнены им. И вот я хочу, чтобы вы увидели эту параллель. Сегодня, чтобы Бог Духом Святым поселился и действовал в наших сердцах, нам нужно опустошить свои сердца от всего, чем они переполнены, чтобы они были пусты. Что их может наполнять? Перечисли смешные вещи. Что и где лучше приобрести? Что происходит на политическом Олимпе нашей страны? Какая правительственная партия лучше? Как сделать так, чтобы у меня была достаточная пенсия? Где учиться? Как построить свою карьеру? Как не потерять друзей? Ах, если бы не пропустить это ТВ-шоу. А какая связь, какая социальная сеть лучше? Я забыл посмотреть статус моего друга. Бред. И вот это наполняет наши сердца. Мне не хватит 2 часов перечислять, что за шумы наполняют наши сердца, но они не пусты, наши сердца, и Бог не может в этих сердцах делать ничего. Это может быть сильные, слабые, огненные, громкие, трясущие все наше существо реакции, но это шум, и там мы не слышим тишины и тихого голоса Духа Святого. Войны, военные слухи – это признаки последнего времени, но оно должно нас направлять к Богу. Оно не должно нас пугать, оно не должно нас сокрушать, трясти. Мы не должны гиперфокусироваться. Христос говорил об этом еще тогда. Это была одна из любимейших тем. Тогда вот брат прошлое воскресенье говорил, что тогда уже спрашивали: не это ли время, Господи? Но это не должно нас включать, это не должно создавать шум в нас, но должно лишь вести к путеводителю жизни, к Духу Святому. Спасение, которое дает нам Бог, не значит только избавление нас от вечного ада. Оно означает, что Христос в вас. Подумайте, что настоящая благодать – это быть христоносцами, носить Христа в себе. Потому что в каждом возрожденном чаде живет Христос Духом Святым. И Дух Святой желает иметь в нашей жизни полную свободу. Быть исполненным Духом Святым – это значит ничего не иметь больше от Него или меньше. Он личность, и мы либо Его имеем, либо мы Его не имеем. Вопрос состоит в том, принадлежим ли мы Ему или нет.
Когда Он полностью владеет нами, то можно сказать, что мы исполнены им. Дух Святой дал нам не для того, чтобы мы использовали Его в своих целях и подсказывали Ему, что нужно делать или что не нужно делать, и когда это делать, но чтобы полностью владеть и распоряжаться нами. Он в тихом веянии ветра. Он в нас и желает полностью обладать нами. Он хочет, чтобы мы не ограничивали Его способности в нас. Он хочет, чтобы мы были сосудом благопотребным в Его руках. Сегодня важно заметить, что Илья думал, что Бог должен был явиться и действовать так, как ему казалось правильно, как он делал с Моисеем. Но Бог собирался сделать что-то другое, дав Илье новое поручение. И когда в тот момент поступающий довольно-таки глупо пророк, прося себе смерти, делал это, он даже не представлял, что он даже не видит смерти вообще. Это был один из двух людей, которые взяты были без смерти. Енох и Илья. Он вообще не увидел смерти. Какой глупостью величайшей было просить себе смерти. Он даже не представлял, что ему Бог уготовил. Сегодня Бог тоже хочет совершить нечто новое для своего народа, для нас с вами, друзья. Ладно, оставим Илью, он замечательный человек. Он был такой же, как написано, как мы с вами. Кто может познать Бога, Его мысли, планы, намерения, методы? Но давайте не пытаться проникать в Его мысли. Давайте отдадим себя всецело Богу. И когда мы позволим Ему распоряжаться всей нашей жизнью без остатка, то тогда мы познаем Его веяние тихого ветра. Нам не надо делать никакого шага, чтобы встретить Бога сегодня. Или не нужно было идти так далеко, чтобы увидеть Бога. Мы читаем, не на горе сей и не в Иерусалиме будете поклоняться Отцу, говорит Христос, но истинные поклонники будут поклоняться Отцу в духе и истине, ибо таких поклонников Отец ищет в себе. Он до сих пор их ищет. И когда Он перестанет их искать, тогда церковь будет забрана, восхищена. Нет нужды совершать путешествия в святые места. Бог там, где я нахожусь. Он стоит здесь, рядом со мной, на этой кафедре. И Он сидит с каждым из вас на том месте, которое вы сейчас выбрали, придя в эту церковь сегодня. Почему? Потому что Бог настоящего времени. Он говорит, я есть. То есть я есть. И все. И точка. В данный момент времени. Будем же искать благодать для победы над ропотом, над недовольством и не давать места отвлекающего от шумов, которые в душе нашей поднимаются. Позволим благодати восполнять наши нужды. Пусть она все больше и больше мотивирует нас к благодарности, к молитве, к каждодневному освящению, чтобы не потерять спасение, увлекшись похотью и неблагодарным ропотом, милосердию, служению погибающему миру и прославлению Бога. Аминь. Давайте молиться.